ситуация все та же, которая была и ранее. У нас по состоянию на сегодняшний день у ЖРО не заключен договор ни с единым поставщиком. То есть нет возможности поставлять электроэнергию, распределять электроэнергию многоквартирным жилым домам, у которых есть управляющая компания КПЖРЕО. С прошлой недели КПЖРУ допустила нас до отключения, разрешила отключать внутренние будинковые мережи, то есть лифты, освещения лестничных клеток. На прошлой неделе было отключено 10 домов, и сегодня будет продолжаться отключение. В связи с чем это связано? По состоянию на 26 число была задолженность у КПЖРО за спожитую электроэнергию на внутренней будинковой мережи. Владимир Васильевич ездил в Киев, договорился на с Украинэнергославным предприятием по поводу того, что долги будут погашены. Часть долгов на себя взял исполком как помощь КПЖРЭО. Но до 1 числа необходимо было погасить, надо было погасить долги, и с первого числа заключить новый договор то ли с новым поставщиком, то ли эти дома должны были куда-то перейти под другое управление, и тогда можно было бы опять же заключить договор с другим поставщиком. То ли с универсальным, то ли с любимым поставщиком, который выберет управляющая компания. Так как по состоянию сегодня у нас 8 число долги не оплачены у Куринтерэнерго, не пришло к нам уведомление на подключение о том, что разрешает их включить назад, то нам придется дома отключать. Безвыходная ситуация, потому что за эту электроэнергию никто не платит. У нас есть письмо у в котором они четко написали о том, что с 1 числа, с 14, Где здесь написано, с 00 часов 1 числа должны быть отключены те, кто были Интерэнерго Укринтеренерго. Интерэнерго были как раз таки в нашем городе КПЖРО. КПЖРО было отправлялось попереджение о том, что их будет отключать, как мы направляли, так и Интерэнерго отправляла. Эти письма были разосланы Галайдерш обл. администрации Владимиру Васильевичу он об этом знал, предпринимали все меры, что мы могли только. Но на сегодняшний день пока ничего не поменялось. То есть мы вынуждены идти отключать и отключать эти дома. Еще что было интересно, Шевченко 12А, 7 тысяч киловатт-часов было накручено за один месяц, в связи с тем, что под внутреннюю водонковой мережи была подключена человек с автономным отоплением. То есть, а таких, я думаю, что ни один, ни два, ни три а масса. То есть задваивается счета. Человек платит за электроэнергию, так как его неправильно подключили, он подключен к освещению. Еще и на счетчик освещения, который был принят уже. Точно так же насчитываются эти 7000 часов за каждый божий месяц. На сегодняшний день у нас оплачена услуга, КПЖР заплатила нам за 20 домов за осмотры. О том, что мы осмотрели, о том, что у них подготовлено все под пломбировку прибора учета на освещение. Сделали мы э, из этих сделали мы 10 домов, приняли учет из сегодняшнего дня еще 10 следующих, которых они оплатили. Мы будем идти осматривать внутренние обыденковые рыжи, для того, чтобы понимать о том, что там нет э, несанкционированных подключений, о том, что можно переводить на счетчики, на, которые только считают освещение лестничных клеток и там, где есть под, э, лифты. Если, в принципе, все приведено, как остальные в СББ сделали, все приведено в порядок, то, естественно, эти счетчики будут приняты, так как хотели КП ЖРЭО. На сегодняшний день еще раз говорю о том, что оплачено только 20 домов. 10 уже принятых, 10 в этот. Больше как бы ни заявлений, ни оплат по другим адресам в наш адрес не поступало. Так вот. Чтобы люди не удивлялись, не звонили на горячей линии, а живу по камесь, Никакой другой ситуации, кроме того, что отключать, мы не видим. Ним... С 1 апреля ни с кем нет, нет, с 1 апреля ни с кем нет. На поставку света для освещения протеста, да? да, если бы оно было, то тот бы поставщик прислал письмо официально, согласно которого написал бы, что он является поставщиком для данной управляющей компании и просит распределять им электроэнергию. Помимо этого, должно быть прийти от письмо о том, что они разрешают их не подключение дальнейшее, если бы они заключили договор, долги свои бы э, расписали, когда они бы их погашали, им бы письмо дал, потому что Укринтернерго есть э, им кабинет министров э, разрешил, да, написал о том, что э, рекомендует рекомендует Энерго продолжать работать с тем, кто не нашел себе поставщика, но там должна быть одна один нюанс, это о том, что должно быть письмо о том, что они обязуются погасить эти долги. И тогда они бы продолжали с ними покаместить. Ну и опять же, Угрэнтерэнерго – самая большая цена в Украине. То есть если бы вовремя заключить договор, и сейчас, если бы погасить эти долги, заключить вовремя договор с поставщиком универсальных услуг, который как раз таки идет для управляющих компаний, цена на электроэнергию для освещения лестничных клеток и лифтов составляла бы гривна 68, а не почти 4 гривны. А почему Это связано с тем, что они не заключили, мы с ноября месяца собирались, объясняли о том, что и у бывшей ДТК, а теперь Днепровской энергетической услуги, предлагала и им говорила о том, что можно было заключить договор с поставщиком универсальных услуг. Что такое поставщик универсальных услуг? Это та организация, которая дана государством именно для малого бизнеса, который там до 50 киловатт и для коммунальных предприятий, то есть самая низкая цена, гривна 68. В связи с тем, что они не заключили договор на 1 января, по состоянию на 1 января, ни с, одной управляющей, ой, вернее, ни с одним поставщиком в законе написано о том, что на 90 дней государство им предоставляет поставщика универсальных услуг, это называется Украинтеренерго, в которой цена, то, которое государство установило на 90 дней, это там почти... Три с чем-то, да, почти там по 4 гривны. Поэтому все три месяца, то есть если бы в любой момент, допустим, в середине января или феврале месяца, они бы смогли, э, рассчитались бы за один месяц энерго и ушли бы дальше, поставщику универсальных услуг, они бы спокойно могли уже оплачивать за на 68. Ну, как и сейчас, у них есть возможность заключить договор с поставщиком, если они урегулируют свои вопросы с энерго. На даний момент получається товарів, да вот здесь в этом письме, которое написано України написано о том, что на статі шість 64 закона про енергоринок визначено, що ДПУ України як постачальник останньої стані не може постачати електричну споживачам більше 90 днів поспіль. Державное підприємство України 7 числа була надіслана письмо. Про припинення з 01 квітня 2019 року електропостачання споживачам поставщика ставщикам стані надії. Купівля продаж, електричної енергії за договором про постачання електричної енергії постачальникам остання до зупиняється. Та збитки внаслідок продовження споживання електричної енергії покладаються на нас. це То есть, І ці убытки. То хтось має погашати. Тобто якщо ви не відключите в тын, і идет сейчас йде откуда, то есть тобто не оплачується в жребо, то всі убытки. Да. Эти на наше предприятие. На вашу, на вашу да. И сколько это примерно по вашим оценкам в месяц в порядок цифр? Ну, знаете, судя по тому, что мы по Шевченко 12А увидели 7 тысяч киловатт-часов в месяц, и за эти все месяца никого не засмущало о том, что такое объем, то мы даже не на объем это даже не понимаем, какой сейчас. Там, где, смотрите, берем дом СББ, допустим, Грушевского 30. 34, там где Ищенко голова ОСББ. Вот он приходил на прошлой неделе и конкретно рассказывал мне ситуацию о том, что когда он привел свои сети в порядок, у него сейчас потребление 900 киловатт в месяц лифты и лестничные клетки. Когда он взял наш прибор учета, который находится у нас в ТП, он практически полностью совпадает. совпадает. То есть можно были эти внутренние подинковые миражи счетчик в принципе не ставить, потому что когда приведены сети в порядок, они четко совпадают с тем счетчиком, который находится у нас в ТП. Хорошо, конечно, о том, что счетчики ставятся, потому что, да, вот он, допустим, это же голова СББ, если, не дай бог, кто-то каким-то образом подключится и будет воровать, он сразу по своему счетчику видит, что есть разница между нашим и, не, и, и его счетчиком, который установлен и принят. То есть он однозначно будет, так как это сети ну точнее за них отвечает властник, то есть пивластники или голова СБВ, которая не выбрала его особо особу. То есть они сразу же будут искать, где у них произошло. Он сам сказал, что действительно, когда они проходили, проверяли этот дом, нашли два человека, которые были подключены и воровали. Этих людей они, естественно, отключили. Потом эти люди подключились как положено и теперь никто не ворует. Вот на протяжении у Ищенко, там, с 1 января он заключил договор, вот на протяжении трех месяцев у него все просто хорошо. А еще вопрос, я правильно понял, что с 1 января 2019 года получали физическую энергию от Укрминтеренерго, когда жила его на внутридомовое освещение и лифты, не оплатила за освещение и лифты подъезда в жилых домов ни копейки. А так и есть. За свой, говорю, или ну, на прошлой неделе, когда, было, когда мы была в Днепропетровске, то на, на прошлой неделе они заплатили за январь месяц за а, свою промзону, то есть за свои участки. Все. Все? Да. Понятно. Поэтому, так как некому платить, воровство, естественно, никто на себя убытки брать не будет, поэтому мы вынуждены будем ходить и отключать. Что будет с теми домами 200 с копейками, которых не разделены лестничные клетки? Тут? Людям надо или уходить образовывая ОСББ, и заключать договор самостоятельно, они смогут оплачивать за свою потребленную электроэнергию. Или КПЖРО надо погашать свои долги, другой выхода нет. И должна быть другая, или должна быть другая управляющая компания.